Добрый день. Вот стою на дороге, где-то после Тобольска, около Тобольска. Ну, Тобольск уже кольцо проехал. И вот здесь ремонт дороги. Стою, жду, когда пропустят. Пока еще не пропускают. Вот сколько простою, не знаю. Вот листочки уже желтеют на деревьях. Сосны стоят, такие невысокие здесь. А там, наверное, осинка. Вот это вот осинка, по-моему. Вот.